Етичний експерт. Е, до речі, сьогодні тільки з вами спілкувався віртуально, з чимось погоджувався, не погоджувався. Від вчора бачила вир... присі... так інтерв'ю. Будь ласка, е, включив радіостанцію, і тут ваш голос уявляєте в 6.30. Думаю, хто це так говорить і просто, і з ну, Литвиненко спілкуються і сперечається. Та, і навіть гумор там, який, якийсь у вас був. Да ну нам не до гумору зараз, напевно, як і вам частково, що там в Одесі. Які настрої. Всі нам говорять різну думку, спілкувалися з людьми, які зараз переслідують, скажімо так, навішуючи на них ярлики, що саме їх руки в крові. Да? Ну, знову ж таки, без слідства поки що. Є такі варіанти. Хто причетний до того, що. Ну, насамперед, там кого угодно. Росія 24 крутить мою фотографію зі словами молодчики хладнокровно з'явивши людей в домі профсоюзов. Тому і там якісь списки людей, які там виновні. Прочее, прочее. Это случайность ваша фотография, которая Нет, я Не, я был, вы... я принимал участие во всех этих событиях, я был на и в центре, и на Куликовом поле, но, естественно, не, не сжигал людей. Это все такая геббельсовская пропаганда, которую, к сожалению, используют российские СМИ с утра до вечера и любую ситуацию перекручивают совершенно в одном направлении. Понимаете, атаковать страну и забирать Крым. У страны, которая братская и нормальная, но это некрасиво. Поэтому надо из нее сделать что-то жуткое и страшное, где убивают людей, где их сжигают заживо. И тогда, вот, как бы нормально, у них все будет. Чтобы забрать. иметь повод туда везти ну, конечно чисел. же, тогда можно забрать у них все. Давайте Крым заберем, давайте Одессу заберем, давайте заберем все при Черноморское побережье, соединимся с Приднестровьем, заберем у Молдавии, потом вспомним, что русскоязычные есть еще в Литве, Латвии, Эстонии. Это бесконечный процесс, и это называется Третья мировая война. Есть мнение, что если. Крым, на Крым была с, реакция военная, да, силовая реакция, своевременная. Да, то того, что сейчас происходит в Донецке, в Луганске, в Одессе, в том числе такого бы не было. Я согласен с тем, что по Крыму был полный провал. Крым даже не столько забрали, сколько мы его потеряли, но все-таки считаю, что я не уверен, что даже если бы мы боролись, мы бы смогли удержать Крым. А вот Донецк, а теперь еще Одесса, однозначно в Одессе 2 мая сопротивлялись простые люди. А, милиция не делала ничего, а вернее даже сказать, часть милиции была с теми боевиками, которые развязали бойню в центре города. Вы не будете отрицать присутствие приезжих, там, представителей самообороны, местной самообороны, каких-то координаторов? Или их все-таки не было? Знаете, вот я слышал, была гостья передо да, да, да. мной, видел ее. И о том, что она говорила, что ей кажется, что там местных не было. Но, к бы, ну, к сожалению, там были... Ну, к сожалению к счастью, я уж не знаю. Там местные, это, конечно, основная часть. Одесситы и с той, и с той стороны были основная часть. Другой вопрос, что особенно среди вот той части, как сепаратистов их назовем, которые атаковали, здесь очень важно, кто начал. Потому что сегодня звучат совершенно разные слова. Вот этот пророссийский лагерь на Куликовом поле, он находится в нескольких километрах. Он далеко находится от места, где все началось. То есть оттуда пришли боевики и напали нашествие, которое туда идти не собиралось, а собиралось идти в другую сторону. И было совершенно мирным. Там были люди в шарфиках, ну в футбол, в шортах, с детьми, много ну, было сбитыми. женщин, девушек. Тонны. Там не совсем такая ситуация. Когда в 2 часа дня собралась группа боевиков совсем рядом, там в ну, где-то 500 метров, так называемый Александровский проспект, и эта информация пошла, то есть их сфотографировали, и туда выдвинулась к этому митингу, и начала выдвигаться местная самооборона. То есть вот так это было. Так и то они было доезжали все время. Это была уже реакция на информацию. Дальше, когда начались события, они продолжались где-то с половины третьего такая активная фаза до там часов шести. Э, то понятно, это большое время. Люди все время в интернете. Одесса, хоть и миллионный город, но не такой большой как Киев. И многие люди все время ехали, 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 ехали туда подъезжали. Поэтому еще раз большая часть была одесситов, но среди тех, кто напал на вот это мирное шествие, безусловно, была группа. Я думаю, очень небольшая. Большая, буквально 5-7 человек, но профессиональных диверсантов, которые стреляли, там же использовалось огнестрельное оружие, там не биты только Мы в том числе показывали це, и в чем Там, это, да, цикл? там было огнестрельное оружие, и как раз со стороны этих боевиков, сепаратистов, которые просто э, с их стороны стреляли, в том числе из автоматов, и там погибло несколько человек. Вот эта группа, я думаю, она и не пострадала, к глубокому сожалению, она ушла из этих событий, и, скорее всего, она еще где-то находится в районе Одессы, в пригородах Одессы, и ждет следующего следующего своего часа. Алексей, на вашем месте сегодня сидел политолог Руслан Бортник. Он говорил о том и говорит о том, что все-таки то, что произошло в Одессе, это рук дело тех одесситов, которые стоят в принципе у руля и курируют ну, криминальные структуры. Одесских элит. Так. Одесских элит. Об этом ну, речь идет. Тоже не согласен. К сожалению, глубокому Одесса стало такой разменной монетой в той большой геополитической игре и войне, которую ведет Россия. В течение двух месяцев этот лагерь, который там был, его поддерживали пропагандистские а кто э, поддерживает вы знаете этих людей э -э я не понимаете чтобы утверждать что-то уверенно мне нужны фамилии и ну, я должен иметь факты чтобы это сказать но я например приведу вам несколько фактов которые я думаю показательны Втор у нас в городе одесса четыре э района три из четырех начальников райотделов милиции 2 мая оказались в отпуске причем за границей при том, что все знали, что майские праздники, но ну, это очень острый момент. Конечно, об этом говорили конечно. там неделями. И ну как-то это может быть простым совпадением. Еще приведу вам факт: 2 мая вот эта страшная беда произошла, 3 мая председателя Одесского областного совета назначает на 5 мая сессию. 5 мая это день похорон погибших. Назначает сессию областного совета еще и на 4 часа. При том, что один из погибших депутатов был совета. План такой. Сначала его похоронить, потом поминальный обед, а потом сессия. Вот скажите, это может быть нормальным? И это же очевидная провокация для того, чтобы создать точку, магнит, который опять притянет людей разных взглядов, где будет очередная бойня, они будут штурмовать облсовет, и так далее. Мы не допустили это. Я инициировал бойкот этой сессии. Я как депутат совета и мы собрали большинство, которое отказалось туда идти, мы сорвали эту сессию, и она была отменена. Но эти это же не случайные события, все, что я вам говорю. Милиция. Значит, одно из подразделений милиции на руках, на рукавах имело красные повязки. Вот Точно такие да. же повязки имело, имели боевики, которые напали на вот этот мирное в начале шествия. О чем это говорит? Вот о чем это говорит о предательстве части одесской милиции. Причем не рядового состава, я думаю, они сами не знали, чего они с этими повязками. А а некоторых, их, а некоторых руководителей одесской милиции. Сегодня все руководство областного управления отстранено, но это не то, что мы ждем. Его нужно не просто отстранить, а их нужно расследовать их действия, там нужно выявлять предателей, их надо арестовывать и судить. Иначе у нас это все будет повторяться город за городом, раз за разом. А скажите, пожалуйста, вот присутствие тех кандидатов, которые на данный момент называют лидерами по президентской гонке, в принципе, их присутствие в Одессе чем-то помогло или просто это было ну, очередное? В, Одессу, в тот же вечер, да, в ту же ночь все ринулись в Одессу помогать, решать, успокаивать. Ну, вообще, я считаю это правильным, потому что любой кандидат в президенты должен вести себя так, как будто он уже президент. В городе произошло горе, ну это правильно. В городе произошло горе, и для любого глава государства должен быть в Одессе. Ну, хорошо. Честно а какая говоря, даже его президента нынешнего, я удивлен, почему он не приехал. Приехал премьер-министр, это вот он был, позавчера уже дни как-то все смешались, потому что практически это все но его президента не приехал. По поводу помощи, в принципе, вот я поставил вопрос перед Арсением Яценюком на встрече с ним, о том, что необходимо оказать материальную помощь погибшим и семьям погибших, и пострадавшим. И он сказал, что да, это будет сделано, принял это и сказал, что будет соответствующее распоряжение Кабинета министров. Это практическая помощь. Второе, в Одессу переброшены дополнительные подразделения МВД. Это очень важно, потому что Они провокация, да, она уже прибыла. Хотя... Опять же, все запоздало. Проблема украинской власти в том, что она ничего вообще, вот на не думает, вообще не думает даже ну, на один в Олеся, шаг. В есть вперед. альтернатива. Вы можете тоже своими силами это все делать. А люди своими силами не могут организовывать э, такую вот деятельность. Люди своими силами могут дать отпор, что они сделали 2 мая. Потому что у Одессы 2 мая было два сценария. Первый, который произошел, он страшный, он трагичный для нашего города. И город очень сегодня тяжело а это все переживает. А второй, как не ужасно звучит, был еще страшнее. Если бы эта атака удалась, они бы дальше взяли СБУ и МВД, они прямо рядом, в пяти минутах. Я своими глазами видел, как одна из групп боевиков, не зная еще результаты побоища в центре окончательные, уже ломали двери в областное управление СБУ. То есть тогда в Одессе был бы Славянск номер два. Только в отличие от Славянска это миллионный город, и последствия этого были бы, ну, даже несопоставимы. Алексей, не секрет и для вас, что есть мнение, ну, которое вас совсем не поддерживают в Одессе, ну и есть понятные люди, это оппозиционные ваши там, наверное, те же самые конечно, депутаты в области. Да, дело в том, что есть мнение, что вы очень сильно пропиарились на теме 2 мая, именно вот этих вот трагических событий. Как вы Знаете, к этому Я скажу вам очень просто: мне задают вопрос: они: а что, вот почему ты там был, да? А я вообще не могу понять, как там можно было не быть. Вот я просто не понимаю этого. Знаете, если у тебя болит сердце за город там, то ну, представьте, что кто-то из ваших, не дай бог, родных там заболел. Вот как вы будете? По телефону ему плохо, там его побили или что-то с ним происходит. Вы будете по телефону его лечить, успокаивать? Или вы поедете к нему? Или вы будете стараться находиться рядом? Я не понимаю, как мы на Куликовом поле, почему. Я видел еще, кроме себя, еще одного депутата Горсовета. Хотя их у нас суммарно, Горсовет с облсоветом, 250 человек. И все. Тоже Если бы нас было больше, я на Куликовом поле помогал раненым. Я несколько человек спас там от самосуда. Ну, не я один, а Самосуду. вместе со своими друзьями. Были попытки. Но я вам хочу сказать, что на там, трех человек, которые хотели избить кого-то из, осуществить самосуд, находилось 8-10 человек, которые их останавливали и выводили людей. Я не видел ни одного человека, которого именно ну, как-то действительно очень серьезно пострадал от самосуда. Я не видел ни одного. И, Алексей, а... еще один вопрос. Скажите, ну вот это вот стремление помочь людям, оно все-таки спровоцировано тем, что сейчас есть предвыборная гонка. Вы в ней я нет. Я нигде Вы не уже не участвуете. И почему уже? Я не баллотировал. Ну, хорошо, туда. ну тогда возможный вариант хорошо есть подкрепление со стороны того, что вы были все-таки в партии регионов, ну возможно, там, ну Я... извините, слово отмыть свое имя и свою свою фамилию, ну и помочь. Непосредственно. Отмывать надо от каких-то действий. Я за 9 лет в партии регионов, не совершил ничего, за что мне должно быть стыдно. Я за каждое свое голосование отвечаю. же коллективная отвечаю. ответственность. Почему? Ну в партии регионов Не, не бывает коллективной ответственности. Была то, что вы часы. сейчас говорите, это уже такое, очень чуть похоже на фашизм или коммунизм в его худшем проявлении. Когда была ответственность детей за родителей, коллективная, сословная ответственность. Так не бывает. Каждый несет ответственность за то, что сделал он. Простите, в тех партиях оппозиционных, которые сегодня пришли к власти, очень много негодяев, которые делали я много разных. На... Поэтому каждый несет ответственность за себя. Что касается лично меня, ну, вы знаете, всю, я был в Крыму на участке, где голосовал Аксенов в день референдума. Да. Единственная проукраинская акция в этот день в Крыму была та, что я туда прошел с украинским флагом угу. и пытался хоть что-то там сказать ему. Так вот, я вам скажу абсолютно точно. Я когда-то. Был стоял на участке, я в определенный момент абсолютно четко понял, что я отсюда уже живу, могу не уйти. Я не думаю, что найдется человек, который подобное будет делать ради пиара, ради чего-то, ради политических Но дивидендов. Это, это прекрасно. Тем более, что, еще раз, я никуда не баллотируюсь. Я никуда не выдвигаюсь. Я просто не могу смотреть, когда такое происходит, и быть в стороне от этого. Мне кажется, в этом роль любого политика, депутата, общественного деятеля. Если он все со стороны комментирует, то тогда он эксперт, я не знаю кто, но это не человек, который переживает за Алексей, ситуацию. Алексей, спасибо вам за это. Алексей Гончаренко, депутат ответ. Одесской областной рады. Правильно да, я сказал? Да. вам за щирость. Дякую, мы сподеваемся. Спасибо Будь Будь вам большое. У нас еще две хвилины эфира, мы продолжим. Напевно, смс на вашу адресу тоже будут надходить, будем зачитывать. Да, Хорошо.